Путин убил Ельцина. Да, вам кажется, что это все бред сумасшедшего, но это, к сожалению, правда. Ему пришлось на это пойти, чтобы стать президентом. Конечно, под словом «убил» я подразумеваю немного другое, не сам он его убил, конечно, нанял профессиональных киллеров, и они сделали свою работу за деньги или за какую-нибудь услугу, ведь в то время у Путина уже было огромное влияние. Многие говорят, что Путина поставили президентом олигархи, так как не видели в нем какой-то угрозы, считали его слабым человек, неспособным на какие-то серьезные дела, и в дальнейшем он будет помогать им отмывать деньги легально и без всяких тендеров отдавать проекты, и также гребсти деньги большой лопатой. Так зачем же Путину было убивать Ельцина, если его и так хотели поставить на эту должность олигархи, а вот зачем? Ельцин же тоже был шошкой под Березовским, Абрамовичем и прочей олигархической нечистью, и не хотел отдавать эту могучую должность просто так. Вот Путину и пришлось пойти на такие жертвы. Но благо они провернули все таким образом, что Путин остался не при делах, Ельцина заменили двойником, кстати, очень низкокачественным. Многие люди сразу же заметили огромную разницу и начали бить тревогу, но их вовремя нашли и успокоили. А вот, друзья мои, официальная версия, почему Ельцин ушел с поста президента России. «Я устал, я ухожу». Об уходе с поста президента Ельцин объявил в новогоднем обращении к россиянам, которое вышло в эфир 31 декабря 1999 года. За полгода до этого депутаты Госдумы предприняли неудачную попытку отстранить главу государства от обязанностей. Парламентская комиссия подготовила документ, содержащий обвинения в адрес Ельцина по 5 пунктам. Президенту вменялись в вину развал СССР, развязывание войны в Чечне, утрата обороноспособности страны, разгон Верховного Совета и даже геноцид народов России. И без того сложная обстановка в России обострилась после рейда боевиков на Дагестан, серии терактов в Москве, Волгодонске и Буйнакске, послуживших поводом для начала операции в Чечне. В декабре рейтинг Ельцина стремился к нулю, в то время как молодой премьер-министр Владимир Путин набирал всю большую популярность. В своем последнем обращении к народу Ельцин был эмоционален. Прежде чем объявить о назначении Путина, исполняющим обязанности президента, он попросил у граждан прощения за допущенные ошибки. Сегодня, в этот необыкновенно важный для меня день, хочу сказать чуть больше личных своих слов, чем говорю обычно. Я хочу попросить у вас прощения за то, что многие наши с вами мечты не сбылись, и то, что нам казалось просто, оказалось мучительно тяжело. Я прошу прощения за то, что не оправдал некоторых надежд тех людей, которые верили, что мы одним рывком, одним махом сможем перепрыгнуть из серого, застойного, тоталитарного прошлого в светлое, богатое, цивилизованное будущее. Одним рывком не получилось. В чем-то я оказался слишком наивным. Где-то проблемы оказались слишком сложными. Мы продирались вперед через ошибки, через неудачи. Многие люди в это сложное время испытали потрясение. Но я хочу, чтобы вы знали, я никогда этого не говорил, сегодня мне важно вам это сказать, боль каждого из вас отзывалась болью во мне, в моем сердце. Бессонные ночи, мучительные переживания, что надо сделать, чтобы людям хотя бы чуточку, хотя бы немного жилось легче и лучше. Не было у меня более важной задачи. Я ухожу, я сделал все, что мог. В тот же день Ельцин вызвал в Кремль глав силовых ведомств и передал Путину ядерный чемоданчик. В полночь россиян поздравлял с Новым годом, уже глава правительства. Попытка не пытка импичмента. Он, президент Ельцин, виновен в том, что до сих пор не каждая мать, потерявшая в Чечне сына, имеет его могилу, где может поплакать о безвременно-безвинно ушедшем молодом сыне. Он, президент Ельцин, виновен в том, что вместо гордости за службу в советской российской армии, сегодня и сами солдаты, и их родители перед призывом в армию своих сыновей испытывают только страх, доведший отдельных родителей до чудовищных действий, до того, чтобы упечь своих сыновей от службы в армии в психушку. С такими словами 14 мая 1999 года с трибуны Госдумы выступила депутат от партии «Яблоко» Тамара Злотникова. На следующий день было проведено голосование по отстранению президента от власти. Парламентариям, начавшим процедуру импичмента, впрочем, не удалось набрать 300 голосов, необходимых для отставки Ельцина. Несмотря на неудачную попытку отставки, стало ясно, президенту придется приложить усилия, чтобы сохранить пост до выборов, назначенных на 2000 год.
В августе, через 2 дня после вторжения басаевской группировки в Дагестан, Ельцин отправил в отставку премьер-министра Сергея Степашина и назначил на его место Владимира Путина. В тот же день Ельцин назвал на тот момент мало кому известного директора ФСБ своим преемником. «Девальвации не будет. Твердо и четко». Эту фразу знает каждый россиянин, живший в 90-е. Через 3 дня после того, как Ельцин ее произнес, Центробанк объявил дефолт по облигациям и отпустил курс обмена валют. Начался резкий рост курса доллара, всего за месяц он поднялся с 6 до 21 рубля. Кризис августа 1998 года стал одним из самых сложных в истории России. Уже 21 августа, через 3 дня после дефолта, Госдума приняла резолюцию с призывом к Ельцину добровольно сложить полномочия. Против документа выступили лишь 32 депутата. В те же дни президент приступил к смене состава правительства, отправив в отставку главу Кабмина Сергея Кириенко. Найти ему замену удалось лишь 11 сентября, когда Госдума утвердила кандидатуру Евгения Примакова. Августовский дефолт не только нанес ущерб российской экономике, но и ударил по странам СНГ. Вскоре после начала кризиса генпрокурор Юрий Скуратов открыл уголовное дело, которое стало одним из главных скандалов 90-х и ознаменовало закат ельцинской эпохи. Фигурантами дела стали сотни младореформаторов и чиновников из ближайшего окружения Ельцина. Сотрудников управления делами президента России обвинили в превышении должностных полномочий при заключении контракта со швейцарской компанией Mabettex, которую возглавлял будущий президент Косово Бехджет Пацоли. Дело, свидетелями по которому проходили родственники Ельцина, обернулось против Скуратова. Президент обратился к парламенту с просьбой одобрить отставку генпрокурора, но Совет Федерации трижды отказался лишить Скуратова полномочий. К процедуре увольнения Скуратова были подключены СМИ. В марте 1999 года по телевидению был показан знаменитый компромат, запомнившийся фразой «человек, похожий на генпрокурора Скуратова».